Очарование Леонида Якубовича помогло ему не только прославиться на всю страну, но и построить счастливую семью. В последнем браке с Мариной Видовой телеведущий стал отцом. Блондинка родила звездному супругу дочь Варвару. Хоть отец и дочка души друг друге не чают, сама наследница старается не афишировать родство с телеведущим. А на то есть вполне весомая причина. Она не хочет нелепых слухов и пересудов. Шифроваться девушки помогают и отличные от папы привычки и увлечения, пока сам Якубович тренируется в качестве летчика-испытателя. Варвара косплеит героев и красит волосы в яркие цвета. Подписчики Видовой часто отмечают, что она в хорошем смысле не от мира сего, а самой бывшей студентке это только нравится. В позапрошлом году она выпустила дебютный альбом с песнями на русском языке, а заодно окончила МГИМО. Личную жизнь звездная наследница предпочитает скрывать от посторонних глаз.